и книгу о любви, о дымке над Невой, о Негерос и море мглистом. Я перелистывал и чуял образ твой, стихи восторженным и чистым. Дни юности моей, хмельные сны земли, мне в этот миг волшебно звонкий, казались жалкими, как мошки, что ползли в янтарном блеске по клеенке. Я звал тебя, я ждал, шли годы, я бродил по склонам жизни каменистым, и в горькие часы твой образ находил в стихе восторженном и чистом. И ныне наяву ты легкая пришла, и вспоминаю суеверно, как те глубокие созвучия зеркала тебя предсказывали верно.